Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе, братья и сестры! Поздравляю вас с наступившим Рождественским постом! Вот незаметно незаметно, а завершается уже очередной год, и церковь готовится встречать святый праздник Рождества Христова. И сегодня позвольте нам с вами еще раз обратиться к этой важной теме э, смысл и значение э, поста. Э, потому что очень часто в общении с людьми приходится э, слушать разные мнения о посте, э, и многие даже э, говорят, что может быть этот пост вообще и не нужен, Особенно часто такое выражение раздается из уст людей, которые ну, ведут так малоцерковный образ жизни. Да, говорят, что вот и так, мол, жизнь сложная, работы много, витаминов не хватает, а здесь еще и какой-то пост нужно соблюдать. Зачем же Церковь пост установила? Мы с вами сегодня обратим внимание на некоторые определенные важные моменты во-первых посмотрим само по себе значение слова пост да? ведь это слово оно имеет несколько значений первое значение ну, когда мы кроме церковного произносим это слово то у нас некая ассоциация с какой-то важной должностью да, там по белоруску посады человек занимает как мы говорим высокий пост и в самом деле одна из целей, поста – это высокое призвание души, это возвышение человека, это приближение человека к Богу. Второе значение поста – это есть такое, допустим, выражение, там вот солдат, который охраняет воинское знамя, крючек стоит на посту, то есть некий караул, да, и на самом деле, как говорят святые отцы, Пост – это особое время, когда человек старается беречься от страстей и от пороков как бы стоит на страже своей души для того, чтобы ничего скверное, нечистое, греховное туда не попало. Конечно, в принципе, ежедневно это мы должны делать, но э, наша человеческая природа, она слаба. И Господь Бог, зная об этом, э, устанавливает э, сам поститься, да, и, естественно, церковь устанавливает посты, по примеру Спасителя, для чего? Для того, чтобы еще и еще раз нам подчеркнуть вот эту необходимость борьбы со своими страстями, грехами и пороками. Очень важная составляющая поста является воспитательная цель. Да? То есть пост имеет воспитательный характер. Потому что когда человек постится, он навыкает к ограничению и навыкает к воздержанию. Ведь э, самые большие проблемы в современности это излишество, да. Вот многие люди страдают от объединения, имеет избыточный вес, да, там, страдают там от алкоголизма, от на, неких зависимостей компьютерных, да, много времени от телевизора, малоподвижный образ жизни. А, на, на, причина этому является что? Э -э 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 Постоянное стремление к легкому времяпровождению. И человек, который пасит он этим самым можно сказать находится постоянно такой ну, духовной э, тренировки. Да, он делает некие аскетические упражнения для того, чтобы тренировать свой дух. Э, ну вот как спортсмен тренирует свое тело для того, чтобы добиться каких-то успехов. Да? или музыкант постоянно э, работает над совершенствованием своего мастерства для того, чтобы достичь определенного успехов в игре на инструменте или в пении, так и христианин да, должен тренироваться то есть молитвенно и духовно упражняться для того, чтобы стараться возвышаться, идти по пути духовного совершенствования, а не по пути деградации. И ведь важная составляющая поста – это то, чтобы именно душа давлела над телом. Мы знаем, что человек состоит из души и из тела. Но все-таки душа, она более духовная субстанция, она бессмертная. Смертна, она можно сказать важнее тела то есть мы должны о душе заботиться больше чем о нашем теле к сожалению у нас происходит часто наоборот да, что человек все свои усилия употребляет на то чтобы именно телу дать некую негу да вот понимаем мы что не надо кушать на ночь человек наедается что не надо эту рюмку выпивать себе она будет лишняя да человек хочется выпить и так далее. Это приводит к болезням, к расслаблению тела, а через это и расслабляется душа человека. Знаете, пост играет еще очень для нас важную роль. Он приводит к тому, что человек не теряет, если можно так сказать, вкус к жизни. Вот, к примеру говоря, вот идет телесный пост. Человек-то на протяжении месяца, там больше немножко, воздерживается от определенных мясных, да, молочных продуктов. И на протяжении того времени человек, говорится, по этим продуктам он уже соскучится. И для него вновь приятен и некий особенен, да, вот этот вкус молочка, вкус мяса. Человек заново как бы переживает вот эти некие вот такие вот ну, интересные ощущения. Да, заново с интересом смотрит на вот праздничный стол. И вот на самом деле для человека, который не постился, для него э, пасхальный рождественский стол – это просто ну, лишний повод прийти и посидеть э, с родственниками. Да? Вот. А для человека, который постился, для него э, праздник еще и подчеркивается вот этой некой не только духовной, но и телесной радостью. То есть человек разговляется. Да? Ну или, к примеру говоря, вот в посту рекомендуется Рекомендуется супружеское воздержание. Это и муж и жена, которые добровольно воздерживались от супружеских отношений пост, уже через месяц-полтора уже с большим интересом смотрят друг на друга. Они вновь друг другу симпатичны. Обостраются их чувства, их чувство влюбленности, привязанности друг к другу. Видите, тоже такой интересный воспитательный характер. А человек, который не ограничивает себя, к сожалению, часто он постоянно-постоянно погружаясь все в новые наслаждения, может принести себе огромный вред. Ведь, к сожалению, наша земная природа так устроена, что часто мы ну, не знаем меры. Да? И вот когда допустим, муж и жена да, живут без поста, не воздерживаясь, то для них уже ну, семейные отношения, да, половые отношения не являются некой такой особенностью, изюминкой радостью, да, они уже что-то ищут более там, нового, как обострить чувства, и начинаются какие-то извращения или измены, да, ссоры, или человек, да, вот он постоянно, допустим, злоупотребляя продуктами, в конце концов может это привести к тому, что нарушится обмен веществ, да. И человек уже мало мяса, мало каких-то продуктов, может быть только излишества начинает уже злоупотреблять спиртными напитками, да. Или в посту, допустим, вот прекрасная возможность для человека, особенно кто чувствует излишнюю тягу, да к алкоголю, там, к курению, бросить эти привычки. Потому что человек пасится, да, уже он не выпивает. Для него это воздержание. И, конечно, это помогает ему себя контролировать. А так человек каждый день выпивает, выпивает потихоньку и втянулся. И потом уже не может это бросить, уже ему что-то новое хочется, да, ему нужен новый кайф, его это удовлетворяет, ему уже хочется выпить больше, да, а потом кому-то и наркотики покурить, и, и пошло-поехало. Поэтому, видите, оказывается, подводя итог нашей с вами небольшой беседе, скажем, что... Пост сделан не для того, чтобы мешать человеку жить, да, чтобы как-то его, скажем, там, ограничить и сделать жизнь более тяжелее, а наоборот, пост сделан для того, чтобы для человека и с земной, и с духовной точки зрения жизнь заиграла новыми красками. Недаром посты часто устанавливаются перед большими праздниками. Я уверен, что те люди, которые стараются соблюдать посты, они и праздник Рождества Христова, и праздник Пасхи, и другие праздники, перед которыми посты установлены. Этот праздник более остро и радостно переживает. Поэтому, дорогие братья и сестры, я вам всем желаю этот грядущий пост провести с пользой для души и тела. Помнить о том, что пост это не просто воздержание в пище, но и молитва, и исповедь причащения в храме, и примирение с ближними. Это доброе, радостное настроение и некая духовная, в первую очередь, работа над собой. Всего вам доброго, ангела-хранителя.